Всем привет, ребята! Время 5:40. Я думала, что только мы работаем в это время. Оказывается, и сосед что-то стоит так уже 5 минут. Что он ждет, кто знает. Да, сегодня на улице пасмурный, дождик и немного ветрено. Ждем товарища, который заедет за нами и отвезет нас на работу. Ребятушки, время 6:30. Идем на работу. Мне нравится, когда утро, все еще люди спят, безлюдно, машин мало, и ветер. Ребятушки, идем в кафе. Сейчас попьем капучино. Возьмем какую-нибудь плюшку. Вот машины уже стали ездить. Вот кафе. Стоим в очереди. Ну что, ребят, купили мы круассан для меня. Муж не будет есть с утра плюшку. И капучино. Будем кушать у входа в кафе, поскольку нельзя пить и есть в кафе. Поэтому будем на улице все это действие делать. Ребята, ну что, я уже дома. Посмотрите, что у меня происходит с моими волосами на голове. Они у меня вьются, когда пасмурная и дождливая погода. Тут выпрямляй, не выпрямляй, ничего не поможет. Ну и да и ладно. Итак, какие у нас новости по поводу этого злосчастного коронавируса? За прошлые сутки число новых инфицированных коронавирусом составило 802 человека. За выходные скончались еще 2 врача, один пульмонолог, другой терапевт, который находился на пенсии. С момента эпидемии он добровольно вышел на работу, чтобы оказать помощь людям. И того с момента эпидемии скончались 156 итальянских врачей и 39 медсестер. В их число вошли также 4 медсестры, которые покончили жизнь самоубийством. И за последние вот эти 3-4 дня сделано в Ломбардии 33 тысячи серологических анализов. И в первую очередь сделали работникам здравоохранения. В Бергамо 1110 человек. Вот этот серологический анализ показал, что они переболели коронавирусом. Затем в Бреши 902 человека, если не ошибаюсь, и в Милане 373 человека. То есть вот эти все медработники, они переболели коронавирусом, и у них имеется иммунитет к COVID-19. Ребята, еще хочу вам рассказать одну новость по поводу пациентки номер 1 в Эмилии-Романье. Итак, девушке 22 года, она сама румынка, но родилась и живет с рождения в Италии. 27 февраля она почувствовала первые признаки, симптомы коронавируса. Сделали ей тест, он оказался положительным, и ее положили в больницу. Лечили ее антибиотиками, и 5 марта ее отпустили домой. Но, как ни странно, делали ей несколько раз тест, чтобы понять, излечилась она полностью от коронавируса или нет. Тест все время показывал положительный результат. Понадобилось 73 дня, чтобы тест показал отрицательный результат. 73 дня она болела коронавирусом. Представляете, это больше 2 месяцев. Так что вот такие интересные случаи бывают. Но знаете, вы знаете, я хочу сказать, я вообще аллергик. И сегодня видимо, мой нос словил пыльцу. И когда мы ехали в электричке, возвращались домой, ребята,
Я даже боялась чихнуть. Я сдерживалась как могла до последнего, потому что здесь такая реакция у людей какая-то непонятная. Не дай бог ты чихнешь или кашлянешь, на тебя так посмотрят злобно. Это же ужас. Это просто, я не знаю, вот мне как аллергику, понимаете, такая ситуация, я не знаю, что у меня, где нос словит эту пыльцу. Если я начну чихать, то это затянется, может, и на 15-20 минут. И здесь уже ничего не поможет. Поэтому я сдерживалась как могла, честно вам скажу. Это просто какой-то абсурд. Реально уже страшно чихнуть, кашлянуть, лишь бы чтобы на тебя не посмотрели косо. А если еще маску вы спустили на подбородок, о боже, на вас посмотрят как на врага народа. Это сейчас вот то, что вот я говорю, что мы замечаем с мужем вот за последнюю неделю, пока мы работаем. Он у меня так курит, я вам говорила. И когда он курит, он маску он просто спускает на подбородок и иногда забывает ее поднять. И все. Ну, казалось бы, кроме меня и его нет никого, да, вот вблизи. Так и то со стороны так посмотрят, как так, мы все ходим в маске, а ты тут, ты знаешь, не одел эту маску. В общем, какой-то бред, ребят, происходит, честное слово. Поэтому я, прежде чем выйти на работу, гормональный спрей назальный использую, чтобы лишний раз не чихнуть и не кашлянуть, честно. Вот такие вот у нас дела. Так что, дорогие мои, благодарю вас за просмотр этого видео. И до скорых встреч. Всем пока.